Что ты делаешь, блядь? Я мою столбы фэри, блядь. Губкой нахуй. Все, иди отсюда. Я лач. Я работаю, в отличие от некоторых. Ты двигатель свой делать будешь, нет? Будешь? Будешь. Да. Ну все, давай. Всем привет! Пришли нам наконец-то кольца поршней, упорный вкладыши коленвала, и наконец-то мы начнем собирать наш двигатель. Блядь! Чё, блядь? Я буду снимать. Кого снимать нахуй? Деда, Ты там дед, иди, блядь, иди шлифуй, отсюда, гладь сука. свой столб там, охуел! Сейчас все будет. И кольца свои забери, козел! Всем привет! Сегодня мы начинаем собирать наш двигатель. У нас появились все детали. Вот наши вкладыши, коренные, шатунные, упорные полукольца пришли, кольца для поршней пришли. Немного маслица нам понадобится. Будем смотреть сейчас, подходит ли все ли ходит, вообще проворачивается ли двигатель, чтобы приступить к дальнейшей сборке. Также нам понадобится динамометрический ключ. Ну, здесь я приготовил болты, инструмент, набор головок. И для того, чтобы одеть кольца на наши поршни, мы из обычных плоскогубцев сделаем подобную приблуду. С помощью болгарки немножко выпилим здесь, чтобы раздвигать их за концы и надевать на сам поршень. Не переключайтесь. Итак, вот что получилось. Сделали два выпила болгаркой. Главное не пропилить насквозь. Дело это ответственное, насадка колец, потому что старые кольца ставить нельзя, новые продаются комплектом. Сломаем одно, придется ждать их еще и платить лишние 2000. Так что надо делать все аккуратненько. Вот такие вот кольца мы взяли. Они приходят в 3 пакетиках. Здесь идут сразу маслосъемные вместе с пружинками и компрессионные, первое и второе. Все подписано. Очень удобно. В общем, как показала практика, эта штука нужна только для верхних 2 колец. Маслосъемные, они тоненькие и так прекрасно одеваются. Какие еще нюансы? На компрессионных кольцах верхних есть маркировка производителя, а также размер. Вот. И именно им нужно ставить кверху, точнее, это и есть верхняя сторона кольца. Его нельзя ставить как попало, в отличие от маслосъемных, где никаких маркировок нет. В общем, аккуратненько берем, расчепериваем его. Можно вот один кончик, если проделся, а второй еще выше. Вот видите, первый уже стоит там, где нужно. Можно покрутить, и он у вас в конце концов сам туда встанет. Так, дальше идет следующее маслосъемное. Он туда влез. Теперь по кругу продавливаем. Все. Он вставлен. Теперь следующее маслосъемное колечко.
Так, вот мы запрессовали маслосъемные, ничего не торчит. Все в канавке. Дальше надеваем второе компрессионное. Оно очень толстое. Его, во-первых, сложно разогнуть. Во-вторых, опасно разгибать сильно, потому что вот оно-то и может лопнуть. Вот здесь мы будем использовать наши плоскогубцы. Он тоже вставлен. Ну и первые компрессионные. Точно так же смотрим, чтобы маркировка и размер смотрели вверх. И также вставляем. Все. Еще один поршень обкольцован. Сука, второе самое жопное вставлять. Страшно так. Ну, для него нужно усилие, чтобы его расчеперить, блядь. А вот кажется, сейчас передавишь, и оно пизданет. Следующий немаловажный момент. Разрезы колец нельзя выставить как попало. Они не должны быть все один под другим. У них есть специальные места, так скажем. И в мануале это есть. Наглядно покажу. Вот идет палец. Значит, если провести мысленно линию по плоскости, по которой он идет, ну, вдоль которой точнее, и провести перпендикуляр, разделим поршень на 4 четверти. Вот будет первая, вторая, третья и четвертая, например. В первой, ну, ровно посередине нее разрез первого кольца компрессионного. Далее разрез второго кольца идет во второй четверти. Все маслосъемные идут в четвертой четверти. И их нужно расположить не один над другим, так скажем. Так что перемещаем сюда колечки, чтобы все они были, все их разрезы были в четвертой четверти. Допустим, там, если разделить по 15 градусов, там самая нижняя вот так, средняя между, точнее нет, самая нижняя вот здесь, самая верхняя вот здесь, а средняя где-то между ними. Учитывайте это. Как-то так. Короче, сейчас смотри, снимаешь вкладыши, Да. новые вставляешь. Ага. Давай. Спасибо. Лезу. Сука, нет. Вот на вкладышах есть выступ. Это замок. Не выебывайся. Я говорю выступ. На вкладышах есть замок. Его располагаем так, чтобы он попал вот в этот пазик на постели. И вставляем сам вкладыш. Оп. Здесь вкладыши поменяли. Ничего сложного. Так, вот. Вот так выглядит вкладыш, подуставший, подистертый. Вот. Что бывает, когда ездишь без масла. Или с замятым поддоном. А вот так выглядит абсолютно новый. Точно так же на шатуне есть замок. Совмещаем и вставляем.
Далее возьмем наш блок и перевернем его. Вот упорные полукольца, они ставятся между третьим и четвертым цилиндрами, под них здесь специальные пазики есть, ставим выпуклыми сторонами наружу. Сейчас протрем цилиндры, потому что блок у нас стоял некоторое время. Плюс после ханингования там явно какие-то частички есть металлические, которые нужно убрать. Так что сейчас протрем все растворителем. И потом тоже смажем маслом. Ничего себе! Такая штукенция есть для того, чтобы вставлять поршни, чтобы как сказать, сплющить кольца. Ёбки. Подожди. Блядь, сука, мразь. Ну ладно, можешь сам. Дай скажу только. Да я сюда встану. Давай. Значит, да, блядь, успокойся. Нумерация цилиндров начинается от ГРМ ремня. Вот, получается, 1, 2, 3, 4. Так как наши поршни пронумерованы, мы будем вставлять конкретный поршень в конкретный цилиндр. И стрелочка на нем, которая на поршне вот эта вот, должна тоже указывать в сторону ГРМ. Все, ебашь. А ин должна показывать на впускной коллектор. А ин должна показывать на впуск, это логично. Оп, Изи. ты мне О, задира. болтается, смотри, я ебу. Это нормально. Жали, затянули, юбка чутка торчит, опускаем цилиндр. Блять. Угу. Все, встал. Сейчас подтянем чутка. Ага, ну все. Уперлись. Уперлись, да. Уже в самом верхнем втягивай. Угу. Ну и все. Профит внутри. Все по номерам. Ин к впускному коллектору. Стрелочка на распредвал. На ГРМ точнее. Все четенько. Все, сейчас будем ставить коленцы. Угу. Переворачиваем. Переворачиваем. Вообще как выпадут все, блядь.
Вот это прикол будет, ага, блядь. Опа. О, как это выглядит все снизу. Конечно, не четко, естественно. Ну, сейчас оденем коленца. Сейчас И шатуны прикрутим. Перед тем, как ставить вкладыши новые, нужно тщательно прочистить место, где они будут сидеть. Продуть, протереть, взять какую-нибудь ветошь и линейку и счистить весь нагар. Он вот тут образуется, и потом он может украсть нужные для зазора вам сотые доли миллиметра, и коленвал у вас прокручиваться не будет. Поэтому берем, обматываем ветошь, линеечку и все, и вставляем в замок. Его неправильно вставить невозможно, потому что здесь есть паз, здесь есть замок. Вставляем замок в паз, все. Так, все, постель готова. Теперь приступим к шатунам и самому блоку. Так, теперь, когда мы очистили все под вкладышами, можно ставить колено. Прежде чем это сделать, капните масло на каждый вкладыш, чтобы не было сухого трения. Под вкладыши масло капать не надо, а то может заклинить ваше колено. Устанавливаем наш коленвал. На самом шатуне и на крышке сбоку есть циферка, чтобы вы не перепутали стороны. Чтобы правильно поставить, нужно ее совместить. И не ошибетесь. Все, 2 щелчка. Пробуем провернуть коленвал. Все вращается. Так, следующий. Все вращается. Да. Так, далее. Ставим постель, смажем ее маслицем и начнем затягивать. Десять болтов на 14. Сперва крутим до легкого усилия, так скажем, потом будем протягивать. Теперь выставляем 25 ньютон-метров и начинаем тянуть. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10. Только в такой последовательности.
проверяем, все вращается. Теперь выставляем 45. Круть. Тяжело, но крутится. Итак, все мы собрали, колено крутится. Будем устанавливать сальник, вот этот боковой, который идет на коробку. Так как он у меня еще живой, мягенький, менять я его не стал. Вот. Прежде чем ставить, очистите все от старого герметика. Обе поверхности обезжирьте. Запаситесь своим герметиком. Потому что герметик наше все смазываем тоненькой пленочкой, полосочкой. Прикручивается она болтами на 10, 4. Момент затяжки здесь 11 ньютон-метров. Очень маленький. Не перетяните. Так, убираем остатки, что выдавилось. Все, с этой стороны разобрались. Теперь маслонасос. Точно так же очистим старый герметик. С обоих поверхностей спиртиком протрем, чтобы обезжирить. И также на герметик посадим. Точно так же промазываем герметиком по контуру. И будем прикручивать. Далее устанавливаем злополучный маслоприемник. Ставим поддон. Для этого сперва я смажу герметиком прокладку с двух сторон. Сперва положу на блок, насажу на шпильку, чтобы она не съезжала, и сверху уже прилеплю поддон. Ну и далее закручу его. Давай еще раз. Теперь одеваем прокладку на блок. Охуенно. Она не подходит. Потому что она вообще не подходит. А ты не перепутал? Она не одинаковая? Конечно, не. А что, она выглядит одинаковыми? Я думал, одинаковая. Говно какое-то купили, потому что... Эй, дрон, ты мне выебывался там много слишком? Так, все, ставим поддонец. Сейчас поставим маховик, и на этом с блоком пока все. Будем заниматься головой. Значит, маховик. Так он выглядит вот этой выемкой блестящей и красивой. Он вставляется, точнее одевается на коленвал. Сверху идет вот такая прокладочка. Причем он крепится на такие интересные болты.
под 12-гранную головку. Вот, которая у нас в наборе 6-гранная, она не пойдет. А вот эта 12 как раз вставляется. Всего их 5. Момент затяжки 75 ньютонов. Блять, я оговорился, я сказал, что их 5, а их 6. Мы его развернем. Тут все показали. Сейчас будет затяжка. О! Болт наше все. Да. Все. Это успех. Ну, колено можно теперь легче вращать. В общем, закончили мы сборку блок цилиндров. Не скажу, что это было так легко. Вылезли некоторые нюансы, к которым мы были не готовы, но в итоге вроде бы все получилось. Значит, из таких вот моментов сложных, это, как казалось, одеть кольца на поршни, но на самом деле это вполне легко, но за исключением второго, оно толстое, его нужно сильно разгибать, если перегнуть, оно по-любому лопнет. Тут надо очень сильно так концентрироваться на этом и контролировать. Второй момент с коленвалом у нас получился, что затянули, шатуны крутятся, начали ставить постель, затягиваем, и самый крайний получается вот этот вот. С этой стороны, где на ГРМ выходит коленвал, затягиваем там уже с моментом 45, ну то есть финальная протяжка, и коленвал клинит, не крутится ни туда, ни сюда. Вот. Сперва мы подумали, что нам плохо расточили, съездили туда же в сервис, нам все перемерили, оказалось, нет, все шейки одинаковые. Начали думать, что дальше. Все почистили под вкладышами, один фиг клинит. Потом пришла светлая мысль попробовать чуть-чуть подточить ножичком или стамеской саму постель, куда вкладыш кладется. Именно по краям. Потому что, ну, даже глазом было заметно, что там он стоял не очень ровно, как оказалось. И помогло. С энного раза он все-таки начал крутиться. Вот. Ну а дальше все в принципе легко после этого. Там вот эти две боковушки с сальниками. Главное не потерять от них болты. А там прикрутить их ничего сложного. Ну также садите на герметик, как показано. Ну и там в общем-то маслоприемник, поддон, также прокладка, герметик с двух сторон на всякий случай. Если она даже задубеет, герметик все равно будет держать. Потому что старая прокладка была настолько дубовой, что она, во-первых, прилипла к поддону, во-вторых, она уже не резиновая была. Было 3 поддона, у меня вот один, у Андрея один старый и с его Сивика. И все 3 были уже не резиновые, задубевшие. Вот. Поэтому решили, ну, мы купили новые прокладки и решили намазать герметиком. Так скажем, на будущее, на ресурс. Дальше будем разбирать голову, менять маслосъемные колечки. Фирма ТХО также купили притирочную пасту, притрем клапана. Все это дело покажем. Также, если есть или появились какие-то вопросы, пожелания, предложения, оставляйте в комментариях.
Если вам нравится видео, ставьте лойсы, не нравится дизлойсы. Чтобы не пропустить новые видео, можете подписаться на канал. Все, всем спасибо за просмотр. Всем пока.